Так, доброго ранку, трохи похорочего. Див худі-худі, Без капюшона. <кхи> так, ну що, расскажу вам про Лігу Європи. Вчора, коли я видел о Лигу. Про Куб Хитафа чуть-чуть і про України Кубок Англійської Ліги. Ну що, поїхали. Гряв БТС Форест. Ну, Була рубка. В Форесті ярко осмотрелся Игорь Жезус. Уже 4 мяча. Вот в последних двух играх забил. В реале Бетисе, Ну, как бы они проигрывали, летели. Забил Бакамбу, А потом в самом конце пропустили проход с левого фланга прострел. И Энтони, палочка, выручалочка Бетиса, который не заиграл в Манчестерес 2-2. Один из лидеров. Ну, играл в своей зоне. Зинченко полный матч. Старался, бился, спорил. В общем, 2-2. Форест больше потерял, чем в ничья было. Могли бы выиграть. Мальмы Удогорец не видел. Видите, поверил я в мальмы, они проиграли в Удогорцу 1-2. Они летели 2-0, быстро пропустили. У Удогорца забили Эрик Билле и Петр Станич. А потом Хлас Йонсен сократил. Свернозвезда, звезда Селти, как я говорил. Селтик играет нормально. Команда квалифицирована, потому что Свернозвезда звезда сейчас очень сильная. Келичи и Хианачо забил у Селтика. И Арнаутович, Марк Арнаутович, то, что в Интере, я так понимаю, играл. Он сравнил. Сейчас Свернозвезда звезда и Динамо Загреб набрали пенсионеров, таких, что под 30 ну, с большим опытом игры в Бундеслиге, в Италии. И за счет этого пытается выехать. Ну и плюс Верная Звезда еще ж постоянно перепродает каких-то игроков со сборной какой-то Замбии или Сенегала. Фрайбург смотрел. Добротная немецкая команда, такая с очень богатым бюджетом, но с неба звезд не хватает. Ну, свои очки взяли. Обыграли Базеля. Базеля, принцип перепродажа. В Базиле много э, этих черненьких. Шакири это до сих пор в центре поля бегают. Там Савах, Зе. Ну, такие все они. Черные и черные. Фрайбург забив свои мячи. Астерхаге троечку дав с дальнего удара. И Эгенштейн в самом конце Отеле забив очень красивый гол, обводящим ударом. Очень красиво. Динамо Загреб, Фенербахче. Туда же перешел этот Эдерсон, вратарь Мансити, и он там ляпы допускал. Защита очень плохо сыграла. Сначала забил Белью, это тот, что с Рапида, по-моему, не, он в Бундеслиге где-то играл. Но он в Бундеслиге даже не взлетал, Дион Белью. Забил первый мяч, ну такой высокий, нескладный, но вчера замыкал. Потом Шаманский забил красивый мяч на Бахче. И потом, опять же, Белли. И в самом конце, уже на 96 минуте, ну, должен был быть счет 2-1 по игре. Но Мансер Бакрар забил где на 96-й 3-1 типа уверенная победа Загреба. Ну, не было уверенной. Были тягомотина. И видите, смотришь на состав Фенербахче и и Шкринер, и Этерсон, и Шиманский, и Эннасери, ну, все такие. И этот Актюра Огу с Бенфики, лидер сборной Турции, нифига. А эти в Загребе подписали ветеранов, которые там поиграли. Тот же самый Зайц играл за Фенербахче. И они так попылили ничего. <клых> Максимир был заполнен наполовину стадиона. Брага выиграл 1-0 у Фейнорда. Ну, тягомотина была. Фран Навара в самом конце забил. Фейнорт не успел отскочить. Так, и еще еще. Ну, сейчас еще пару матчей. Так. Муша матчей было больше. Так, Митюант выиграл у Штурма 2-0. Предполагаемо. Пак и Телялив. Телялив должен был выиграть 3-0. У, у Палка вообще нет защиты. Просто днище. Но Телялив их простил. Могли выиграть 3-4-0. Без проблем. Они даже и забивали, но там не игры засчитали. Так. Ница Рома смотрел. Добик вышел в основном составе. Он э, вообще не взлетал. Ну, мне жалко на него смотреть, Он вообще не... Он, ему надо заканчивать с футболом. Он кастрат. Ну, там в эти... У него, кстати, было два полумомента. Но он, он, он вообще ничего не может. Наши эти, футбол 24, когда там расскажут, ой, добик, добик. Ну, какие добик, ну. Какие добик. Никогда не учите детей играть как добик. Ну, это, это, ну, что фамилия, что из-за игра. Индика забил мяч э, с навеса и Манчини 52-55. А потом п, Терем Мафи забил пенальти. Но ну, Ница не отыгралась. Сидел Манчини на матче, смотрел матч. Долбик вообще никак. Валига. <coughs> Атлетика Матри шикарнейший матч. Рай Ваникана шикарнейший. Хулиан Альварес три мяча забил. Первый мяч шоколадный просто. Потом шикарный гол забил Срая Рая Валека на Пеп Чавария. Дальний удар такой, что удар должен лететь параллельно земле. У нас ну, 90% футболистов не умеет бить с подъема вообще. Меня учил без подъема Женя Нипком бил лучше, чем Литовченко. И я ему благодарен. Ну, матч был на встречных курсах, но Атлетика проигрывает 2-1, отскочили, да. На 89-й минуте Альварес забил третий гол. Молодец, Альварес. Шикарный матч. Реал Соседат, ну, Реал Соседат вышел биться против Мальорки. У Мальорки тоже были моменты, но Реал Соседат, по-моему, все взял в свои руки. А Яр забил, и еще было три момента, да. То есть Реал Соседат должен был вчера победить больше, 2-0 минимум. Хитафе Ауавес. Ну, я вчера смотрел передачу про Хитафе. У них главный тренер Хосе Бардавас. Он любитель такого прессинга э, и мелкого фола по зонам. И он не хочет Нюка переходить. Он переходил в Валенсию неудачно. Возвратился. Хитаф это мой воротный клуб. Малобюджетный. С пригорода ну, этого. С пригорода Мадрида. Они продают игроков периодически, как вот этого Кучерявого в Челси, что играет слева на бровке. Кукурелью. И довольно-таки себя нормально чухают. И в хит и он всегда держит минимум там шестыми, седьмыми, восьмыми в Лиге. Они заходят в какую-то Лигу Европы, там даже неплохо пылят. Команда построена на таком на структурном зональном футболе. С элементами мелкого фола и персональной опеки. Ну, Алавис вчера смотрелся лучше. Алавис должен был выиграть. И ничья незаслуженная. Ну, китафы, у Квитафы было намного меньше голевых моментов, чем у Алависа. Так. Сейчас. Тут, по-моему, еще сегодня два матча будет в Лига. Да, сегодня Асасу на Эльче, но будет битва ближе к ничье. Эльче сейчас в порядке на подъеме. И, и Хитафы называют антииспанской командой по футболу, но они на это плюют. Реала, Оведа Барселона. Ну, Барселона выиграет два ночи тут. Так. Кубок Украины. Рух Полесье, Житомир. Ну, дичь вчера была. Это. Приехали основным составом. Был, правда, дождик во Львове. Полесье это мегапроект, а ТБ Маркет получил по самое не хочу и проиграл одни ворота. Там был, правда, момент, когда у Руха был пенальт, я не помню, честь штрафной, в ихней или не в ихней. Судья не увидел, но явная рука была, черненький сыграл. Но ну, а в целом, ну а в целом просто Рух разорвал то Полесье тузик тряпку. При том, что Полесье играл основой. Вышел Бущан, пустил три без проблем. Так. Нива Винница выиграл у Горняка спорт 7-0. какая-то проиграла металлисту 1925-1-4. Радует металлист, что они стали стабильными. Ну, дай бог, чтобы получалось. Локомотив Киев выиграл у Вереса. Еще одна сенсация. Верес ровно. Тоже красивый Даже Шандру как парень. Был бы бабой дал. Но я по девкам. А так, ну, э, жесть. Локомотив Киев. И локомотиву Киева надо поменять форму. Почему у них она такая, как у москалей? Желтые, зеленые трусы, красные футболки. Что за фигня? Ингулец обыграл Подолье Олег Хмельницкий 4-1. И Черноморец проиграл агротехники с какого-то села Тышкивки. Черном... Вот это вам и проект Черноморец. Но Черноморцы там вообще же есть. Такой богатый город, денег вообще нет. Они там, у них матрасы на полу лежат. Кучер на пау спит. Я смотрел передачу просто про вот этот черноморец. Что еще такое симпатичное вчера? Так, ну и был кубок лиги английской. Арсенал 2-0 выиграл у Портвейла. Ньюкасл 4-1 против Брэдфорда. Тоттенхэм 3-0 выиграл. Мансити 0-2. І і т.п. Матчі сьогоднішньої Ліги Європи я озвучував. Ліга конференції буде на следующей неделе. Ну, а так, в принципі, все. всіх обнімаю. Віримо в лучшее. Да.